Ольга Валерьевна, здравствуйте. О текущей эпидситуации в республике. Добрый день, уважаемые жители Республики Саха-Якутия. Текущая санитарно-эпидемиологическая обстановка в республике остается напряженной. У нас за последние сутки, за воскресенье, выявлено 169 новых случаев коронавирусной инфекции. При этом в городе Якутске зарегистрировано 100 случаев. 6 случаев зарегистрировано в Сунтарском улусе, по 5 случаев зарегистрировано в Мегино-Кангаласском и Нюрбинском улусе. Обращаем внимание на случаи, зарегистрированные в Сунтарском и Нюрбинском улусе. Необходимо обратить внимание на то, что они относятся к групповым заболеваниям, которые сложились в отдельных населенных пунктах. Соответственно, сегодня как Сунтарским оперативным штабом, так и Нюрбинским оперативным штабом будут приниматься решения об ограничении соответствующих посещений детей школ и детских садов. В связи с этим прошу обращать внимание на те решения, которые примут соответствующие оперативные штабы. По 4 случая зарегистрировано в Алданском, Амгинском и Нерюнгринском районах. И если сегодня среди этих районов, в которых зарегистрировано 4 базовых случая, необходимо выделить Амгинский район, в котором происходит увеличение количества заболевших достаточно длительный период времени. И, соответственно, особое внимание для Амгинского района должно быть обращено как жителей, так и работы системы органов местного самоуправления. По 3 случая зарегистрировано в Вилюйском, Мирнинском и Намском районе. Необходимо обратить внимание на то, что в Вилюйском и Намском районе уже само заболевание идет на снижение, но это не означает, что можно, соответственно, ослаблять те или иные меры. По 2 случая зарегистрировано в Алайховском, Булунском, Верхневилюйском, Верхнеколымском, Верхоянском, Кобяйском, Ленском, Среднеколымском, Усть-Алданском, Усть-Майском, Хангаласском и Чурапчинском. Необходимо обратить внимание на осложнившуюся ситуацию, которая идет непосредственно на увеличение в Хангаласском улусе. Хангаласский улус является соседним с городом Якутском. Соответственно, достаточно большое количество непосредственно, у нас есть там и заболевших, соответственно, они и находятся в сложных, в том числе и в территориальных условиях с точки зрения того, что появились случаи именно в отдаленных населенных пунктах Хангаласского улуса. По одному случаю сегодня идет фиксация в Устьянском, Аймиконском, Жиганском, Горном, Оленёкском, Абыйском и Эвено-Бытантайском улусах. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, вы знаете, что сейчас у нас начинается сезон охоты, и, соответственно, еще раз обращаем внимание на рекомендацию Министерства охраны природы Республики Саха-Якутия, по которому рекомендовано, соответственно, посещать улусы лицам, выезжающим на соответствующий промысел после вакцинации в целях того, чтобы не допускать уже ситуаций, которые были характерны для республики в прошлый эпидемиологический подъем. За сутки нашими лабораториями проведено 3109 исследований. Вообще в целом всего обработано с начала пандемии лабораториями республики и лабораториями Роспотребнадзора 1 426 923 теста. Необходимо обратить внимание, что те больные тяжелые, которые находятся у нас на больничных койках наших республиканских больниц, больниц центральных районных, большинство с тяжелыми случаями больных относятся к категории невакцинированных. Сегодня необходимо обратить внимание на то, что все центральные районные больницы республики, во всех центральных районных республиках больницах есть соответствующий коечный фонд, есть лекарственный фонд. Поэтому непосредственно у нас сегодня упор делается на лечение, прежде всего, на местах. В целом первую вакцину на территории республики получило 342 668 человек, из них лиц старшего поколения 64 349. Ревакцинировано 8863 гражданина. Всего у нас сейчас использовано 71,4% от общего объема вакцины, поступившей в республику. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, на настоящий момент ситуация, которая складывается у нас с больными, она прежде всего связана с тяжелыми случаями, которые имеются у невакцинированных граждан.
Поэтому мы призываем всех прийти на вакцинацию для того, чтобы облегчить как состояние собственного здоровья, так и труд наших медицинских учреждений здравоохранения. В связи с этим обращаем ваше внимание на то, что во всех центральных районных больницах в городе Якутске работают пункты вакцинации. Приглашаем вас на пункты вакцинации. И прежде всего, защищая себя, вы защищаете и всю семью в целом.